Так, ребят, мы смотрели какие-то похожие видосы. Я предлагаю еще раз попробовать, просто банально потому, что это видео вышло 2 месяца назад, и, возможно, здесь будет что-то новое. А возможно, опять будет повторяться. Но вспомните, мы такое уже смотрели. Легендарные звуки из 2000-х. Звуковые эффекты и мелодии нашего детства. Ну что, готовы послушать звуки? Понятное дело, что ваше детство это то, что сейчас, вот, нынешнее время. Но мне похуй. Погнали. Оп, оп. О, это легендарный звук. Да-да-да. Да-да. Да. Бля, ну это мы слышим. Но у меня не было PlayStation 2, поэтому для меня этот звук не то чтобы легендарный. Ну, звучит прикольно. EA Sports. It's in the game. Блять. Ладно, это было. Это что за хуйня? Да было это. Ну, на самом деле, реально, вот этот саундтрек из Counter-Strike 1.6, он самый пиздатый среди всех КС-очек, которые есть. То, что там сейчас вот это вот в CS2, такая хуйня. Лучше бы вернули старую музыку. Чё, блядь? Ладно. Чисто слово пацана для взрослых. Стоп, досмотри до конца. LOL Steam Market — это торговая площадка, где бот проверяет каждый аккаунт на работоспособность, а также собирает актуальную о нем информацию. Сделка пройдет гарантированно честно, а если возникнут какие-то проблемы, то на каждый аккаунт имеется как минимум 12 часов гарантии. Ссылка в описании. А, ну вот это что-то слишком старая хуйня. Windows XP еще ладно. Но вот этого, у меня в этой винды не было. Чё, блядь, вообще не было. Это черепахи-ниндзя! Черепахи-пауэр! Раз, два, три, четыре, ниндзя! Славы мы не ищем, Ниндзя! ты они! По-моему, там другая заставка была. Ниндзя! И город свой очисть! Это какие-то не те ниндзя-черепашки. Ниндзя! Мы тогда в гнилья! Балдеж. У меня почему-то заставка ассоциируется с тормозами и лагами, блядь. Все игры, которые у меня были, ну, на моем старом компе, после этой заставки, блядь, лагали жестко, тормозили, блядь. На, включу свет, только давай вчерашнюю. Нет проблем! Нет он, вот это да. Вы забудете о своем скелете. Ну я, да. А, кто звонит мне? Вот у меня как раз был Sony Ericsson телефон, который у меня гопник потом спиздил. Телефон, который был куплен в кредит за 12 тысяч рублей. Он у меня... в итоге я им попользовался, точнее, неделю, 7 дней ровно. Через неделю меня его спиздили. А кредит в 12 тысяч рублей мы потом платили еще на протяжении всего года. Такая вот история. Сколько? Да, да. Да ты что, охуел, блядь? Да, да. Ну, кстати, пиздатая передача. Сори за мат. О, это я тоже, кстати, у меня мама любила вот эту передачу смотреть, «Окна». Постановочное говно, конечно, лютое. Но очень популярное было. Чего, бля? Не, я это вообще ни разу не смотрел. Чего? Ну, баян, блядь, было в предыдущих видосах. Зачем ты опять это вставляешь?
такой страшный звук на самом деле. О, база, бля, актуально. Актуально, да. Да, я надеялся, кстати, что они трейлер GTA 6 сделают под этот трек. Ну, чисто сыграют на чувствах олдов, но нет. Был вообще просто, бля, разрыв шаблона. Знать все на свете нереально, но я, мечту свою лелея, решил проблему гениально. Я подключаюсь к Галилео. Я не смотрел это вообще ни разу. Блядь. На пенек сел, должен был... Ты что, дурак, блядь, что ли? Даже дома парня каждый сильно Нужен мне доставал. звук. Осуждаю звук. Хочешь получить сапогистские расходы? Конечно! Давай, сейчас погоди. Чего? Сюда, вот сюда, вон. Это что вы делаете? Это сапоги. Дорогой, где ты был? Бегал. Странно, но футболка сухая и совсем не пахнет. Дура, я бегал в другой футболке. Что за фиг? О, я помню, блядь. Подожди, это заставка из мультиков. Из этого мультика, блядь, как же... Симпсоны, да? Да, балдеж. Ну это вроде когда заканчивался, да? Когда заканчивалось, в конце. Потому что у меня оно ассоциируется с какой-то печалью и грустью. Да? Ну вот. Да, именно поэтому оно у меня ассоциируется с грустью. Потому что заканчивался мультик. И я такой... Чё? Будущее зависит от тебя. Но не в России. Ладно. Агли. Это я. А вот это я. Бля. Пиздец. У меня этот видос был на всех телефонах. Тогда в школе. Помнится. На всех телефонах, на всех стиминсах. У меня этот видос был... На всех просто. Все друг другу передавали по ИК-порту вот эту хуйню. Такое кринжовое говно. Но все почему-то его себе на телефон закачивали и смотрели. Зачем? Ну тогда не было кринжа. Я вам скажу, реально, его не было. Тогда люди не было ощущения кринжа. Реально не было. Это сейчас ты там смотришь, тебе как-то прям неловко становится. Тогда этого не было. Мы реально этого не чувствовали почему-то. Чего? На твой телефон пришло новое сообщение. Посмотри, вдруг там что-то важное. Xbox? Хвох? Ну не. Ой, бля. Осуждай этот мультик. О, вот это охуенчик. Да-да-да, охуенный сериал. Да-да. Привет, подушка. Привет, подружка. Налет. Глаз алмаз. Подожди. Она говорит, привет, подушка. Я раньше постоянно такой думал, бля, она говорит, подушка или подружка. И я самим собим спорил. Чё она пиздит? Привет, подушка. Привет, подружка. Привет, подушка. Привет, подружка. Налет. Глаз алмаз. Бля, не, ну я помню эту рекламу, да, было дело.
Блин. Нифига себе начало. Мы сможем все, ты и я. И с ним спасенье ждем. Приятель мой, мы вступаем в разный бой. Попробуйте. Как вкусно! А можно еще? Конечно! Растишка, вкус солнечного лета. Глазки зуба. Чё это за хуйня? Солнечного лета. Глазки зуба. Чё это, блядь, за заставка вообще? Стрёмная какая-то. Нет, маленькая жирная жопа. Бля, я помню, как-то накопил себе денег, думал, пойти, что ли, игру себе купить какую-то на ПК. И я пошел. Я очень долго стоял, думал, какую игру купить? Там какая-то хуйня всякая продавалась, смотрю, Принц Персия. А тогда же игры на дисках продавались. CD-ROM, DVD-ROM. Принц Персия продавался на 4 дисках. Там была такая толстая такая вот пачка, блядь, с этой игрой. 4 диска. CD. Я такой думаю, ну, куплю. Такая хуйня в итоге оказалась. Ну, мне не понравилось, по крайней мере. Я что-то поиграл в нее чуть-чуть и в хуй забил вообще. Что-то побегал, и все. И мне неинтересно стало. Однажды на Луне родился... Короче, деньги просто так всрал. ...необычный малыш. Я родился. И случилось так, что он попал на Землю, где нашел много новых друзей. Ага. Привет. Здорово. А вот что произошло дальше, мы с вами сейчас и узнаем. О, это база, бля, реально. Я играл в эту хуйню на ПК своем в 2008-м. Реально, было. Охуенная игра. Вредная херня. Скитлс. Осуждаю, блядь. Не кисни. Чё за... Пацан, ты давай это аккуратнее. Тут был хороший борщ с капусткой, но не красный. Нет. Так, плюс 12. А я его и не за это осуждаю, не за радугу вообще. Сисочки, вкусный чай. Он так утоляет жажду, я чувствую себя человеком. Вот, все. Чел, кстати, вроде спился, блядь, ну, стал алкашом. И вообще каким-то ебанутым, по-моему. Я Никита Литвинков. Тын-дын. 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 Что, ты не слышишь? Бля, у меня тоже так хуйня была, господи. Тын-дын. Тын-дын. Чего трубку не берешь? Тын-дын. Что это? Добрый вечер, с вами Джонни Гомес. И Ник Даймонд. Я хотел бы напомнить зрителям, что в нашем шоу бывают весьма откровенные по своей жестокости и кровавости сцены. Надеюсь, они будут и сегодня. Так до сих пор урать такая застава. А это что за хрень? Что-то знакомое. По-моему, я играл в эту хуйню. Windows 7? Окей. Ну да, я вспомнил. Сломался, значит проголодался. Значит обосрался. Не тормози, сникерсни. Не тормози, сникерсни. Что это такое? Бля. Ужас какой. Бля, ведь у меня реально были все эти мелодии. По-моему, они даже не только на Nokia, могу ошибаться, конечно. А, нет, по-моему, только на Nokia, да. Бля, ну какие же они противные, громкие причем. Они такие громкие, прям по ушам аж бьют.
Ой, бля. Вот этот видос тоже тогда, помню, разлетелся по всем телефонам. Дверь не запили, блядь! Среднего возраста кризисного. Дверь не запили, блядь! Запилю сейчас обратно. Давай запиливай, блядь! Авось. Ой, блядь. Я их иногда смотрел, когда совсем делать нечего. Было. На телеканале Jetix, по-моему. Я в ахуе. Да, Spice. Totally Spice. Так. Блядь. Вот про этот звук он забыл что-то. Угу. Вот про это он забыл, да-да-да. Ау!